Так, Volkswagen, центр Пулково. Вы прям записывались заранее на сегодня? Да. Мне звонили, что направление получено, приезжайте. Ну, от Шкоды. Просто Все, вижу. У нас в записи есть, только почему-то госномер другой стоит. Смотрите, сегодня мы ее дефектуем, эксперт отправит смету, скорее всего, поздно вечером уже на согласование страховой. Сегодня же? Уже интересно, почему? Да, потому что дефектовку мы планировали сегодня. Нет, так потому что сегодня же будет смета готова. Да. А вы мне-то не пришлете лучше? Я вам смету на руки выдать не смогу, и в электронке тоже не смогу, да, дать в письменном виде по суммам. Я могу вам рассказать просто по телефону, да, что с хотя бы, какими да. деталями Просто мы планируем делать. Так, это приемный акт. В принципе, я прописала все то же самое по фотографиям от сегодняшнего числа. А фото... Соответственно, фотографии я делаю при вас. Я ее фотографирую внешне, внутри, включаю багажник, не знаю, что угодно. Все вот эти запчасти, которые там принесены, да, там... Ну, это нам на данный момент не так это не важно, да, комплектацию не надо, Это ничего? не важно. Заказ на ряде будет указан, да, что страховой, номер Здесь убытка. Номер убытка указан, страховая компания, ваши данные, да, по автомобилю. Автомобиль... Вы нам копию, да, сканируете? Этот документ остается у вас. А, это нам, да? Хорошо. Зачем ты написал его? Ну, вы же потом его отдадите, он должен быть с вашей подписью. Когда вы будете забирать уже автомобиль, либо готовый, либо не отремонтированный, вы мне его отдадите обратно. Ну, не на совсем. Нам должна быть какое-то подтверждение, что мы отдавали вам автомобиль. В смысле? Наш экземпляр остается у нас. Нет, я имею в виду, что вы мне его отдадите уже потом в дальнейшем, когда либо Покажем мы просто. забираем. Мы отдавать не будем этот документ. Это наш. Когда я вам буду отдавать автомобиль, у Да. нас будет другой акт. Акт обратной выдачи. То есть это приемный акт о том, что машину вы мне сейчас сдали. Да. Когда вы будете забирать ее, либо отремонтированную, да, либо не отремонтированную. Это уже потом, не сейчас. Я понял. У нас То есть будет другой этот экземпляр. документ остается у нас. Это На данный наш момент, экземпляр. да. Навсегда. Не навсегда. Я вам не смогу просто автомобиль выдать. Каким образом? Я вам выдам, Сможете. если документ у Ну, вас. покажем, продемонстрируем. Зачем он вам потом? Затем, чтобы со страховой решать, чтобы было доказательство, что мы его сдавали такого-то числа в таком-то месте. Так, это наш предварительный заказ на ряд. Здесь прописано, что мы с вами приехали для дефектации по скрытым повреждениям с последующим ремонтом. Соответственно, для вас здесь везде по нулям, вы ничего не оплачиваете. Данные здесь все прописаны. Соответственно, у вас такой же экземпляр останется. Моя сторона подписана. Срок ремонта это не с момента мне отдачи машины на дефектовку, а с момента уже именно самих работ. То есть, по сути, мы Нет, идем... нет, мы отдаем автомобиль Это с вы направлением спрашивали 30 дней просто. рабочих пошло. Ну, смотрите, Я мы еще тогда говорил, можем- что если бы я на прошлой неделе отдал бы, вы дефектовали бы сегодня, то все равно что срок бы шел с прошлой недели бы еще. Хорошо, мы тогда можем после дефектовки вам отдать автомобиль. Нам не нужно Да, отдавать. это Мы его сдаем и все по направлению. Это мы узнавали у вашего тоже специалиста, кто вот звонил нам, мы у нее спросили, она говорит, да, мы в курсе, что если вы нам привезете машину сегодня, то срок с сегодняшнего дня пойдет. Добрый день. У меня есть направление по Ингустрах. Достаточно крупный убыток по ОСАГО. Обратно мы ее собрать не сможем. Повреждений очень много. Я сейчас принимаю на дефектовку. Помните наше поло, которое было у Толика? Вот здесь, в принципе, все будет то же самое. А если... Так, это наш. А, вот здесь также распишусь.
Фраза «автомобиль принят для дефектовки по скрытым повреждениям» с последующим ремонтом подойдет? Ага. Ну, это есть предположение, да. Мы это уже обсудили. По идее, должны Так, считаться. ну вот да? с руководителем связалась. В принципе, он мне еще раз подтвердил информацию о том, что автомобиль мы принимаем не в ремонт. Мы его принимаем, так скажем, на хранение в ожидании ремонта, да? Ну, Я это- не могу вам сказать, с кем вы общались. по поводу- Девушка, ну это ваше мнение, что вы его примите, а там уже дальше разберемся. Да, единственное, мне попросили переделать немножко заказ на ряд, то есть мы пока не можем говорить о дальнейшем ремонте, да. То есть здесь у нас стандартная фраза с последующим ремонтом. У нас пока нет стопроцентного мнения о том, что у нас будет ремонт. Ну, вы сами А у нас понимаете, есть, да, у нас что, есть направление страховое, мы приехали, сдали, все. Я принимаю автомобиль не в ремонт сейчас, я его принимаю на дефектовку с Как это? последующим хранением. А мы его сдаем на ремонт. У нас направление было на ремонт автомобиля. Ну хорошо, нам, чтобы его отремонтировать в дальнейшем, нужно его посмотреть. Посмотрите, мы же не против. Я могу его посмотреть, вам вернуть обратно. Мы не обязаны здесь хранить автомобиля. Вот в чем вопрос. Мы не обязаны Поэтому его мы обратно идем забирать. навстречу вам, и мы ее оставляем здесь на последующее хранение, бесплатное для вас. Для многих оно стоит здесь реально 300 рублей в сутки. Хорошо, ну пусть это страховая платит. Раз Для у вас вас плата. оно бесплатное, так как у нас есть все-таки первичная заявка от страховой, да, о том, что в дальнейшем мы надеемся отремонтировать ваш автомобиль. Вот, единственное, что... Девушка, вы мне рассказываете то, что вам руководство сказало. Я вам по закону об ОСАГО могу сказать. Да, мы закон точно так же знаем, как Ну и все, мы получили направление страховой, приехали к вам, сдали автомобиль, все, срок 30 дней пошел. К вам претензий у нас никаких не будет. У нас все претензии будут со страховой компанией, если, срок, если вы если этот срок не выдержится. понимаете, то страховая компания работает с нами, и, соответственно, у нас просто точно такая ситуация просто- была месяц назад. Просто с вами у нас никаких правоотношений, понимаете? А со страховой мы можем требовать соблюдения сроков по закону. 30 дней. Если вы не успеете, это не вы будете виноваты, а будет виновата страховая компания. Для нас. Да. Так что к вам никаких претензий мы не будем предъявлять. Не переживайте. Где машина стоит у вас? Ну, парковка шикарная. Надо будет переехать на торговую. Volkswagen заезд у нас в улице Толмачевской. То есть вот так По кругу П-образно. так? объезжаете, Ага. да, паркуетесь, и я к вам тогда подойдете. Хорошо, спасибо. А, у них такая же здесь фигня. Сначала здесь парковочка, потом заезжаете. Вот Она, да? Нет, она одна. Только эти самые ходушки сжигали. А так все штатно, ничего больше. Можно еще? Да нет, когда новая машина, там особо ничего. Я вот тоже на Даспере, когда ездил. В техническом плане вообще все идеально. А баллонка, да, были